При раскладке дна елочкой важно, чтобы у вас все вот эти углы, которые вот они идут, так, кирпич лежит, так, имели одинаковое расстояние. Ну, этот кирпич я не могу поставить, у меня здесь в раствор упирается. Тоже такое же расстояние. Тогда у вас дно будет идти параллельно передней вот этой стенке. То есть, когда вы будете смотреть на очаг, у вас вот эта елочка будет вот так именно идти, а не вот так там или не вот так. То есть, вот все должно быть спозиционировано четко от фасадной линии. Ну, вот я разложил, теперь разметил. Теперь можно будет вытаскивать кирпичи, разметку сделать, поставил и от него уже начинать ложить. Первые кирпичи я буду вот первый ряд вот так выложу и к нему уже буду приклеивать остальные ряды. Первые два ряда отбиты. Теперь продолжаем дальше. Дальше вот здесь кирпич ложим, вот здесь, потом вот так. Ну, в общем, чтобы соблюдалась елочка, и чтобы у нас кирпичи прикладывались, видите, вот так вот я сделал, и сюда вот кирпич положил, сюда, чтобы не было наоборот. То есть, если наоборот, то вам придется вставлять уже кирпич в существующую такое вот пространство. Если вот так вот бы я положил вот этот кирпич сначала, да, то есть вот этот, сюда вот так, то вот этот кирпич мне потом бы пришлось вставлять в такой паз. Поэтому соблюдайте правильную последовательность. Думайте, прикладывайте на сухую, смотрите, потом уже выполняйте кладку на огнеупорную смесь. И кирпичи все надо замачивать. Берете кирпич, посмотрели, целый, сколов нету, поставили вот так в воду, все, он замачивается. Таким образом у вас будет сцепляемость раствора очень хорошая. И более эластично вы можете подгонять кирпич, и раствор у вас будет чуть-чуть вылазить. Вы его убрали, все, кирпич приклеился. Так, все разложили. С заказчиком, с хозяином камина определились по внешнему виду. Значит, так будет выступать нижняя часть с обрамлением, и потом вот эта стены поднимутся вертикально. Таким образом у нас максимально сохранится портал по ширине и глубина. И стенки будут выполнены вот такой же, в таком же стиле, елочкой. Я так разложил. Это лесенка, а вот это елочка. С рисунок видно, да, что вот горки так прям, ну, равнобедренные треугольники, а здесь вот треугольников нету, вот так вот идет. Будет стенки именно в стиле елочки. Хотя как посмотреть, да. Если вот так посмотреть, то уже получается лесенка. Все, дно елочка сделано. Я его называю экстра елочка, потому что кирпич здесь стоит на ребро. Таким образом увеличивается эксплуатационный срок. Ну и внешний вид довольно намного лучше, чем когда плашмя лежит кирпич. Вот так. Это камин в доме, в большом таком зале, поэтому требуется и более такой интересный камин, чтобы кладка, вернее, топки будет обкладываться мрамором, мангал, то есть камин. Поэтому вся топка будет выполняться вот в таком стиле. Стиль елочкой. Освещение буду делать. Ну, в общем, все как полагается. Только без функции мангала. То есть никаких уголков, ничего не будет. Приточные каналы у меня выходят. Вот. И дальше
буду формировать дымосборник и все, чтобы выходило в эту трубу. То есть очень сложная будет конструкция в плане того, чтобы подвести весь камин к дымоходу. Так что все это будет в следующих видеоклипах. Чтобы не пропустить, обязательно подпишитесь и поставьте лайки за данное видео. Когда дно уже сформировали, все оно готово, значит, следующий этап — надо выложить заднюю стенку камина. Значит, когда задняя стенка будет готова, то можно уже будет к ней пристраивать левую и правую стенку. Конструкция очень сложная, поэтому и требует более сложных решений. И, значит, теперь, чтобы разложить все это, и у нас елочки были вертикально, вот как здесь, но чтобы все так же вот было четко, не было перекосов. Сначала надо все подготовить. Вот как это все выглядит подготовленным. То есть вы раскладываете елочку, потом прикладываете какую-нибудь горизонтальную линию. Ну, вот я, в частности, уровень вот так приложил. Вот так. Очертил линию. И по этой линии пообрезал все лишнее. Вот у меня эти обрезки стоят. Теперь можно приступать к сборке задней стенки. То есть начну с вот этого треугольничка. Поставлю этот. В общем, сформирую одну часть. Потом от нее уже буду раскладывать вторую и третью. Значит, когда все вот это будет готово, выйду на прямую линию, там уже будет все проще. Самое главное — это вот это сделать и вверх закончить тоже вот так же горизонтальной линией. И теперь можно приступать к сборке. Все, теперь, когда уже горки, вот эти елочки сформированы, дальше вертикально поднимаете. Так кирпич положили. Потом так. И чтобы лишний раз не вымазывать дно, уже готовое, сформированное, застелите чем-нибудь, бумагой, картоном, там, тряпками. За каждый раз вытирать, замазывать. Не надо этого делать. То есть вот закрыли и работаете. То есть основное вы сделали, теперь просто собираете вот такие пирамидки. Здесь, чтобы кирпич не сползал, вы пока временно вот так подставляете кирпичи, чтобы вот этот кирпич не сползал, а упирался. Потом, когда все будет готово, застынет, можно будет вот эти уголки вот по такому принципу вот так позакладывать, а можно и не закладывать. Потому что стенка вот так будет примыкаться сюда, и эти места не будет видно. Ну, в общем, и так можно. Вот, друзья, когда вы дойдете уже до заданной высоты елочкой, то следующий шаг — делайте разметку, чтобы срезать и сделать горизонтальную полочку. Вот у меня уже все к этой высоте подошло. Сначала я сделал вот эту отметку по вот этим остричкам, взял, потом думаю, почему можно еще выше сделать. И сделал вот по вот этой отметке. Сейчас я все сравниваю и выравниваю горизонтальную полочку. Вы, наверное, сейчас подумали, а где же двойной зуб, Михалыч? Значит, таким образом, когда я здесь все выровняю, прокладываю один ряд сплошным, то есть будет перевязка кирпичная у меня. Правая и левая сторона также выйдут на эту высоту. Здесь у меня портал перекроется где-то на вот этой высоте. Таким образом, все правила перепада двойного зуба будут соблюдены
с высотой портала, то здесь проблем никаких не возникнет. Проблема возникает вот в этой части. Потому что здесь у меня очень сложная система двух дымоходов, введены в один проем и смещение от центра. Значит, здесь после первого ряда я начну формировать второй зуб, который будет притягивать дым, как бы приглашать его, да, из каминной топки к дымоходу. То есть второй зуб у меня пройдет до задней вот этой стенки из красного кирпича. Аж почти вот сюда будет второй зуб выходить. И плавненько будет дым входить в дымоход. То есть справа вернее, справа и с левой стороны также будет дымоход. И спереди тоже будет все из огнеупорного кирпича. Давайте я вам покажу. Принцип дымохода будет почти такой же, как в камине на улице, который стоит. Вот давайте. Сейчас выйдем на улицу, там, правда, сильный ветер. Вот этот камин. Вот он стоит. И вот его задняя часть дымохода. Выходим на улицу. Вот по такому же принципу мне надо будет и здесь сооружать дымоход. Так что, друзья, вот задняя стенка, вы видите, как красиво смотрится. Дно камина. Будет также правая и левая стенка в таком же стиле. Это, будем так говорить, царский или королевский стиль кладки. Рост каменщика или рост печника заключается не в том, чтобы делать что-то попроще и полегче, избегать всяких трудностей. А как раз таки рост – это, ну что такое рост? Это ступеньки, да, то есть поднимаясь на которые вы растете. Делая вот такие вещи, преодолевая препятствия, да, сложности, сталкиваетесь, когда сталкиваетесь со сборкой таких вещей, вы растете. То есть, когда вы делаете то, что не каждый будет делать, я не говорю, что никто не может делать. Каждый может собрать такое дно и такую топку. Но вот видите, как раз ступеньки получаются, да. Значит, каждый раз, когда вы преодолеваете какую-то сложность, вы поднимаетесь на одну ступеньку выше. Выше, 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 выше. И так вы добиваетесь самых высоких вершин. Так что, друзья, берите на вооружение, делайте сложные вещи. Это даст вам рост, популярность. Вы будете востребованным печником у себя на родине, у себя на малой родине. Так что, друзья, ставим обязательно лайки, подписываемся на канал, ждем моих новых видео. Ну, а я с вами на этом прощаюсь. Всем желаю здоровья, удачи в труде. Пока.